Электронную версию нашей программы смотрят тысячи автолюбителей. Недавно на сайте автосфераомск.ру появился очередной вопрос. Отчего у японских автомобилей так часто появляется стук в рулевом механизме? В чем причина возникновения люфтов и стуков? На абсолютном большинстве современных легковых автомашин применяется реечное рулевое управление. Его конструкция довольно проста. В основе механизма лежит длинная зубчатая рейка, которую перемещает ведущая шестерня, связанная с рулевым колесом. Если в зацеплении, в пластиковых опорах рейки, либо где-то еще появляется дополнительный люфт, то во время движения по неровной дороге возникают дополнительные стуки. Стук могут издавать и другие рулевые сочленения. Внутренние и наружные шарниры рулевых тяг тоже относятся к весьма нагруженным элементам. Многие японские модели просто не рассчитаны на плохие дороги. Нежная конструкция рулевого управления не выносит грубого обращения. Лихая езда по ямам, особенно на виражах, быстро приканчивает рулевую рейку. Привычка резко ускоряться и тормозить в последний момент ускоряет износ ответственных деталей. Ведь если передние ведущие колеса нагружены тяговым или тормозным моментом, то удары от неровностей, приходящие на рулевой механизм, становятся гораздо жестче. Вот вам и ответ на вопрос, почему у некоторых водителей рулевое управление не стучит годами, а кто-то раз за разом меняет изношенные люфтящие детали. А еще и реечный, и червячный рулевой механизм можно добить одной небрежной парковкой. Согласно исследованиям, критические нагрузки, которые приводят к выкрашиванию зацепления, создаются при ударе колеса о бордюр под углом 45 градусов. Знакомая ситуация, не правда ли? А ведь в этом случае вся масса машины наваливается на одно колесо, которое и передает убойный толчок в механизм рулевого управления. Довольно часто рвутся резиновые защитные чехлы. Грязь и пыль, попадающая внутрь механизма, изнашивает и саму рейку, и опоры скольжения. В запущенных случаях развивается коррозия. Для того, чтобы не допустить преждевременного износа, время от времени контролируйте состояние защитных чехлов. Эксплуатация машины с треснувшим либо порванным пыльником совершенно недопустима. Если стук уже появился и начал прогрессировать, то его вряд ли удастся устранить подтяжкой регулировочного винта. Таким способом вы только зажмете рулевую рейку, отчего руль будет тугим, а машина станет опасной в управлении. В этом случае нужно либо покупать новый рулевой механизм, либо капитально его ремонтировать. За это дело берутся многие, но получается не у всех. На самом деле это сложная, тонкая и очень ответственная работа. На мой взгляд, единственная фирма, которой можно доверить ремонт рулевого управления, находится в поселке Биофабрика, неподалеку от виадука на улице 10 лет октября. О том, где и как выполняется профессиональное восстановление столь ответственного узла, вы узнаете через несколько минут в одном из наших следующих сюжетов.